Друзья, хотел похвастаться. Сделали мы небольшой ремонт у себя в мастерской. Теперь у нас здесь все беленько. Фонарики новые повесили. Проводку переделали. Все красиво по феншую. Вот. Вытяжку сделали полноценную. Через реостат. Тянет прям вообще огонь. Отец доволен. Вот. Чисто культурно. Почти что как в операционной. Так что вот так вот. Ну, малярку, соответственно, тоже обновили все.